Во имя Аллаха, милостивого и милосердного. Хвала Аллаху, Господу миров, мир и благословение нашему господину, пророку Мухаммаду, его семейству и сподвижникам. Это явление, не наследие, оно не является целью само по себе. Это изначально первые шаги к достижению разрушения дома Аллаха, Каабы, и мечети самого дорогого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. А началось это в начале 18 века с появлением англичан и автора книги «Завоевание арабского мира», идеи которого приняли мистер Хемпер, мистер Гордон и Джордж Вильми, который называл себя Абдуллой Зайламием. Это все трое вербовщики Министерства колонии Британии и Комитета государственных учреждений Израиля, совместно с вербовщиками Министерства колонии Британии, цель которых была внедрение тех, кто положит начало этому движению, известное как движение ваххабизм, название которое взято от имени сына Абдул-Ваххаба. Я не хочу упоминать его первое имя, очищая имя нашего господина Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, чтобы никто не сравнил его с таким, как сын Абдул-Ваххаба. А этот сын Абдул-Ваххаба и есть не что иное, как марионетка Министерств колонии Британии. Первое, за что они взялись, это сожжение и уничтожение кладбищ и могил святых, не разбирая, чьи они, ученых или авлия, праведников или сподвижников пророка, саллаллаху алейхи вассалям, да будет доволен ими Аллах, тем самым стирая следы ислама. Все это появилось с рождением государства Саудия, которое произошло из местности Дурайя. Предводителем племенем Дурайя Мухаммад бин Сауд первым стал сотрудничать с сыном Абдул-Ваххаба из племени Уейна, а эти две племени были союзниками. Позвольте, шейх, спросить у вас, какие проблемы были у ваххабитов, о которых вы говорите сегодня, с учеными, авлия, праведниками и могилами святых? Расскажите нам про эту проблему. Проблема в том, что они совершают поступки, не зная их результата и не понимая, для чего делают это. Потому что эти действия и есть результат диктовок мистера Хемпера, сыну Абдул-Ваххаба. У меня есть его книга. Если хотите, прочтите ее. Она называется «Как мы покончим с исламом». Есть еще книги. «Искоренение принципов исламского права», «Уничтожение». Эти книги с переводом. «Уничтожение единства ислама». Это книги мистера Хемпера переведены. То есть все эти книги с переводом. Почему идеология ваххабизма, о шейх, считает почитание праведных и авлия многобожием, а возведение построек на могилах праведных и авлия тоже многобожие? Еще вначале я сказал, что они совершают действия, не понимая причин для их совершения и не зная, на что они нацелены и к чему приведут.